Снюхай, брат! Азамату 25 лет, как дела? Азамат, а где ключи от камина, от машины на камине? Не один. Я наоборот счастливый и веселый. Я что, настроение хочешь? Че, охренел, что ли? Что это снимаете? Надо было сразу, да, ебать, слышь, брать. Илюх, тебе передали. Пишем поздравления. Ну ты нахуй съебался, блядь. Соберись, Никит, давай. Ребята! Все, говори. Ребят, спасибо, что сегодня все собрались. Я открыл багажник, нахуй. Так. Я закрыл багажник, нахуй.